Сильный скрип, вибрация, неэффективность в тормозах гидравлических или механических. Вот о чем мы сейчас поговорим. Всем привет! С вами Bicycle Drag. И хочу поговорить про такую тему, как скрип и вибрация в тормозах. У меня велосипед Cannondale Trail 5-12 года выпуска. Вот начиная с 12 по 14 год, но с ним проблем не было как таковых, в том числе с тормозами. Но после 14 года и вплоть до вот текущего дня с ним начали происходить разные странности. Вот катался, потом бац! Вот это поворот! И появился скрежет, такой сильный скрип и сильная вибрация в заднем тормозе. Напомню, что в Cannondale, вот в моем, там стоят тормоза Helix 6. В принципе, они классные тормоза, но вот почему-то есть у них такая болячка. И людей тоже я видел с подобными велосипедами. Покатай на раме. И такая же фигня и почему-то на заднем тормозе появлялась. Может, кто-то знает, в чем прикол, там пишите в комментах. Будем решать эту проблему вместе. Значит, что я делал? Мне стало интересно, что же это за фигня. Начал читать разные статьи, смотреть разные ролики на том же YouTube. И многие там рекомендуют, самое простое, это взять и протереть растворителем ротор. Пробовал это, не помогло. Второй момент. Рекомендуют открутить чуть-чуть калипер и выровнять зазор между ротором и колодками, чтобы он был одинаковый. Тоже настраивал, тоже делал, не помогло. Потом обратился к мастерам. К нормальным таким мастерам, которые уже много лет работают, нормальные магазины. В общем, говорят, что вот у тебя на роторе есть синий оттенок, который свидетельствует, что вот ты их перегрел. Возможно, но этот скрежет, он может появляться либо сразу. Вот я выехал, чуть-чуть тормоза нажал, и он сразу появился. То есть они даже не нагрелись. Бывает такое, что его нет, этого скрежета, но вот через время он опять появляется. Видимо, после того, как они нагрелись. Дальше заехал ко второму мастеру. Говорит, что тут синего оттенка я не вижу. Надо экспериментировать. Менять ротор, либо менять колодки, вот как-то играться. Но эксперименты стоят денег, и может быть вы там, если сталкивались с такой проблемой, подскажите, пишите в комментах. Будем уже знать, в чем там прикол. Может быть, это конкретно Cannondale болячка такая. Может быть, только с Helix 6 такие проблемы, мы не знаем. Поэтому делитесь опытом, пишите. Что еще? Менять ротор — это затратная часть. Ставить дешевый я не хочу, потому что смысл. Кто знает, кто гарантию дает, что он через пару дней не накроется так же, как и первый будет работать. Нафиг надо. Поэтому, сложно сказать. Хочется уже в точку попасть, в яблочко попасть и устранить сразу эту проблему. Подписывайтесь на канал, комментируйте, если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте и до скорых встреч. Пока!